Пане Романе, поки очікуємо свіжі знімки аеродрома Бельбек в Телеграм-каналі, знову ж таки кіберборошно помітили, що ворог в проміжку між 5 та 10 травня намалював літаки. Все ж таки, росіяни намагаються сподіваються на те, що це ускладнить нашу розвідку, але є. Але ми бачимо результати. Також за вашими словами аеродром Бельбек. Росіяни перетворили в центр підготовки та базування морської піхоти. Це така стаціонарна ціль на на території Криму. І вона завжди буде під ударом. А на території окупованого півострова. Скільки ще є подібних пріоритетних цілей для нас, які ми можемо найближчим часом теж вже вразити? Ну, як мінімум полтори сотні, ще ставшися совєтського союзу, це базова. военные части, то есть стационарные военные объекты. Плюс где-то около сотни, до сотни, если можно говорить так, россияне еще успели настроить. Из них где-то полсотни стационарных и полсотни в динамике они перемещаются. То есть можно сказать где-то 200-250 военных объектов ждут своих ракет своих атакамсов. Но для выполнения боевой задачи, как минимум, если на каждый военный объект тратить по 10 атакамсов, то, сами понимаете, мы на все точно не накроем. То есть это надо большое количество атакамсов, такого нет в природе. Потому я так думаю, там по, три ракеты на, допустим, на объект, в принципе, до тысячи ракет можно будет использовать и накрыть большинство российских военных объектов, как минимум стационарных, и вывести их из строя. Разные типы ракет должны использоваться, то есть и кассетные, если площадная цель, и фугасные, или бетонобойные, если это цель точечная и под прикрытием. Но ну, в зависимости от целеуказания у нас работают по Крыму наши, наши партизаны, работает разведка и одна, и другая, и третья, и служба внешней разведки, и главное управление разведки, и контрразведка служит безопасности. То есть у нас, в принципе, серьезная подача информации под корректировку, под подтверждение. Это все есть. Крым, наша территория, он у нас как на ладони, мы его прекрасно видим сами. Ну и помогают нам наши партнеры, партнеры, которые делятся с, нам, с, нами информацией, постоянно висят в районе Крыма, постоянно висят натовские беспилотники, которые видят в визуальном диапазоне где-то до 200 километров. Там есть маршрут следования самолетов дальнего радиолокационного обнаружения системы АВАКС, это такие летающие летающие локаторы которые видят уже под 800 километров то есть они практически видят даже юг-донбасса до донецка с юга помимо того что видят крым запорожскую херсонскую область то есть по большому счету весь массив информации по военным объектам мы постоянно получаем ну естественно принимаем решение по выполнению бо боевых задач оптимальный вариант когда да, есть есть чем стрелять то есть есть чем выполнять эти боевые задачи Пане Романе, перейдемо до того, що відбувається на території Російської Федерації. Що відбувалося у Підмосков'ї Горіла електропідстанція військової частини ФСБ і заводу з виробництва військового обладнання. Місцеві пабліки про це писали. Вогонь спалахнув ввечері ще 14 травня, і місцева влада запевняє, що пожежа виникла через коротке замикання однак, у мережі пишуть про підпал, оскільки відомо що. База, яка загорілася, входить до складу науково-технічної служби ФСБ, де займаються розробкою, виробництвом та тестуванням електронних носіїв різних програм і для військових і цивільних підприємств. На що це загоряння може потенційно вплинути, на вашу думку, Ну, як мінімум, на із строя тих систем, запитані від цієї підстанції, на время, поки її не відновлять, не і перехід їх на. аварийный режим, то есть с дизель-генераторов. Но это тоже проблематичный момент, потому такого рода действия, да, они точечные, они вроде как мелкие, но если их масштабировать, а скорее всего проводят их либо местные партизаны, местные силы сопротивления, они есть, они есть в России понимание процессов уничтожения российской военной структуры, а так, такого рода подстанции, если не питают военные объекты, они входят в военную структуру, то есть являются легальной военной целью, в принципе, и для э, механизмов внутреннего сопротивления, и для работы наших спецслужб на территории России, на территории противника. Масштабирование этих этих вопросов, определенный синергетический эффект, эффект накопления, который даст возможность просчитывать некоторые, допустим, моменты под выполнение уже мощных ударов. То есть вывод из строя таких подстанций, вывод из строя военных объектов такого уровня даст возможность, допустим, пролета тех же беспилотников по уже более крупным целям. То есть это целый механизм, он уже должен переходить в такой рутинный режим. То есть такие, по, по, такое уничтожение должно быть уже На всій території ну по степ, степ то есть в конце концов прийом к тому, що російська енергетика ляжет вслед за російською углів дорожною Також було відомо про вибухи в Ростовській області Росії 15 травня. Вони прогриміли вранці про цю надзвичайну ситуацію. Вже відзвітував місцевий губернатор Василь Голуб'єв і. За словами очільника регіону, вибухів на паливній базе в Ростовской области России было два. Чи відомо вам про наслідки, якими є вони зараз, ну, звісно, спираючись на ту інформацію, яка з'являється у публічному доступі? Это работа Главного управления разведки, по крайней мере информация это появилась, то есть работа, вот уже, уже здесь можно говорить рутинная работа на наших спецслужб каждую ночь, ну каждый раз в сутки это точно у россиян либо горит НПЗ, либо горит нефтебаза, либо горит поезд, который тянет, допустим, те же бочки с дизелем. Тоже работа, кстати, наших спецслужб. То есть санкции Малюка, санкции Буданова, они в таком все в серьезном включились в серьезные действия. Они тоже должны иметь такой накопительный эффект. Так как одномоментно, конечно, всю углеводородку российскую положить невозможно, это надо серьезно заниматься и не спецслужбам. Они не потянут эту задачу. На этом заниматься уже должны военно-воздушные силы. На надо создавать новый род войск дальних стратегических беспилотников, которыми уже будут руководить летчики и обслуживать авиационные техники. То есть это инженерно-технический состав. А военно-воздушных сил должен заниматься этими процессами для того, чтобы можно было одномоментно отминусовать там большую часть российской углеводородной отрасли. Но вот спецслужбы по мере своих возможностей своих, они участвуют в этом процессе. Опять же, накопительный эффект даст этот, эту возможность как-то контролировать, с одной стороны, производство и перемещение, логистику топлива для российской армии, а с другой стороны попытаться нужно вот с помощью этих санкций не дать возможности российским, российской экономике получать выгоду получать внешнее финансирование для производства уже внутри страны военной продукции. Тем более сейчас мы видели замещение министра обороны военного на технократа, значит, у россиян большая проблема с производством, с внутренним производством. У них нет таких, как у нас, партнеров, там только Китай, Северная Корея и Иран. Этого недостаточно, потому россияне сейчас видят выход из -то, той ситуации, в которой они уже попали по боеприпасам, попадут по концу года по технике выход как раз смещением военного с должности министра обороны и постановкой там технократы, которые будут заниматься в основном производством или пытаться, по крайней мере, заняться производством в условиях санкционного давления.